это вообще очень плохо, потому что у нас и так жизнь тяжелая. И нас на работу не берут, и многие попали под сокращение, как в моем случае, например. Я в этом году должна вот была пойти на пенсию, и как сейчас все будет, я не знаю. Это очень тяжело. Я сама вот работала, до такой степени уже доработала, что инфаркт получила. Я считаю, что наши женщины уже выработали себя, и надо отдыхать. И детей воспитывать, и внуков. Но дело в том, что сейчас просто другого выхода нет. Вы же понимаете, что завтра придет такое время, что нечем будет платить пенсию тем, которые уже получают. Поэтому это вынужденный шаг. Я считаю, что правильно правительство сделало, что повысило. Вернее, Верховая Рада. Надо создавать условия, чтобы повышать возраст и условия, чтобы дальше могли работать. И не все в состоянии по здоровью. Мне кажется плохо. Да им вообще не надо работать. Пусть занимаются своим делом, рожают детей.